Привет. Сосед. Ну здорово. Как дела у тебя? Да ничего. Что Чем хотела? занимаешься? Что делаешь? Да по дому хозяйством занимаюсь. Не сильно занят сейчас? Ну, есть чем заниматься-то, а чё? Хотела мясо пожарить. Сама не умею костер разводить. Может, поможешь мне? Вроде дрова есть, спички есть. Не могу развести. А ты Сетки. вроде рукастый мужик. Думаю, сможешь мне помочь в этом? Чё, соседке-то не помочь? Помогу. Ну, пойдем? Ну давай, чё? Ай, да. Ну чё, костер горит, зажег. Молодец. Где мясо? Жарить мясо надо. Мясо?